Хороший сегодня день, благо у нас есть Библия, к которой мы можем обращаться, и слава Богу за то, что Он оставил нам свое слово, живое действие, над которым мы можем размышлять, над которым мы можем думать, через которое мы можем научаться и становиться лучше, и вникать, познавать Бога. Недавно, просматривая, да и интересуясь, задался такой темой ключей в Библии, в Писании. Очень интересный момент. Дома в Древней Иудее, они закрывались на... Одна дверь была, да, то есть она закрывалась, и была еще одна дверь, которая тоже закрывалась, это была кладовая. То есть, по сути дела, от дома было всего два ключа, и человек, который владел этими двумя ключами, он получал особый статус. Но, в принципе, это и особо не изменилось до сегодняшнего времени. То есть, у всех у нас есть квартиры, машины, которые подлежат, имеют замки, ключи, и которые открываются этими ключами. И, соответственно, кто владеет ключом, тот и распоряжается этим имуществом. И имеет особый статус распорядителя, да, этого дома, машины. И это такой символ власти, которым пользуется человек. И в Библии очень часто ключи символизируют образ власти Божьей, где Бог, мы, читая Библию, видим, что Бог запирает небо. То есть Он может воздействовать, используя свою власть, закрыть небо, и оно не будет давать дождя. Сара говорит Аврааму, что Бог заключил ее чрево, и Бог, да, действительно заключать может чрево женщины, она не может производить детей. То есть у Бога есть определенная власть, и через именно вот образ ключа, которым Он владеет. Это такой символ власти. И в Евангелии от Луки, в Матфея, там Христос говорит о ключах фарисеев, что они там вот взяли ключи, закрыли и другим не дают войти. Иисус Петру говорит: даны тебе ключи от Царства Небесного. Вот. Но меня очень интересует такой отрывок из Откровения, где не фигурируют ключи. И даже не говорится о том, что есть какие-то ключи. Да, и не фигурирует какой-то замок, но есть образ, который это подразумевает. Это Откровение 3 глава, 20 стих. Очень интересный, достаточно глубокий стих. «Се стою у двери и стучу, и если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерить с ним, и он со мною». Здесь напрямую нигде не говорится о том, что есть какие-то ключи, есть какие-то замки. Христос просто говорит о том, что Он где-то стоит возле какой-то двери, что-то стучит, да, зовет и ждет, когда Ему откроют дверь. Мы можем здесь увидеть, что это обращение, вообще вот этой 3 глава, да, она 7 церквям, и мы здесь видим, Лаодикийской церкви идет, обращается Христос и говорит о том, что «зная твои дела, ты не холоден, не горяч, если бы ты холоден был или горяч», это выше он говорит, и, ну так как ты тепл и не горяч, и не холоден, то извергну тебя из уст моих». Вот это выражение «се стою у двери и стучу», оно очень популярно, и можно его расценивать там в таком формате, что человек неверующий, который не знает о Боге, вот Христос к нему подходит, к двери его сердца и стучит. И ждет, когда он откроет и примет Христа.
И с одной стороны, отчасти это правильно, да? Христос призывает всех покаяться и изменить свою жизнь, стать последователями Христа, стать учениками. Но здесь мы видим в том, что именно ангелу Лаодикийской церкви, то есть это обращение, что Христос стоит у двери сердца и стучит, и зовет, это используется к людям, которые слышали о Христе. То есть они ходят в церковь, они слышали, но почему-то, по каким-то факторам, Христос оказался не внутри, а снаружи. Ладно бы это были люди, действительно, которые никогда не знали. И как бы, Христос подходит, ты узнаешь, откроешь, впустишь в свое сердце. Но это люди, которые достаточно сложно понять, почему так происходит. Какой-то нонсенс, действительно, потому что Христос, Он должен быть внутри, если ты Его впустил. Но как Он оказывается снаружи? Был такой художник Уильям Холман Хант, английский живописец, написал очень такую яркую картину. Она такая первая, изображение Христа, который стоит у двери и стучит. И дверь такая поросшая бурьяном, и он там с фонарем в терновом венце стоит и стучит. Одну деталь художник там не изобразил. И когда он ее стал показывать там своим друзьям, они ему говорят: а почему ты не изобразил? А как вы думаете, что художник не изобразил на картине, где Христос стоит возле двери и стучит? Там нету ручки. Нету ручки, за которую можно было бы взять и открыть дверь. То есть дверь, она давно не открывалась, да, то есть там, она такая поросшая, и дверь-то закрыта. То есть тот, кто находится по другую сторону двери, он ее закрыл на ключ, в нее нельзя войти. То есть вся власть, именно этот ключ от сердца находится у того, кто внутри. То есть у человека, который, в чье сердце стучит, эта власть над сердцем находится у него. И почему-то он не дает эту власть Христу. Не бежит открывать эту дверь и сказать: Христос, входи, пожалуйста. Есть какие-то проблемы, которые не дают Христу войти. Причем такой достаточно интересный момент, я задумался о том, что Христос стоит и стучит у двери сердца. Смотрите, в Откровении, 1 глава, 18 стих, Христос говорит: «И живый, и был мертв, и все жив во веки веков. Аминь. Имея ключи от ада и смерти». То есть Христос победил и ад, и победил и смерть. Да? И если мы первое послание, сейчас скажу, в послании от Иоанна, по-моему, что мертвые воскреснут прежде. То есть у Христа есть власть над адом и смертью. Он положено все под ноги Его. Имеет Он власть. И власти у Него, как вы думаете, хватает для того, чтобы просто взять, не стучать, не использовать какие-то там, постучать, позвать, а просто, выломать дверь. То есть имеет ли Он эту власть? Достаточно ли у него этой власти? Я вам скажу, что достаточно. Христос, Он обладает полноценной властью. И Он мог бы запросто, как обычно спецназ в Соединенных Штатах есть, у них такой есть таран, когда дверь закрыта, они подходят и там с тарана выбивают двери, и дальше они входят. То есть Христос просто мог там щелкнуть пальцами, и двери бы сердца открылись. И человек бы подчинился. У него достаточно власти, чтобы каждого человека взять и подчинить своей власти. Но он не хочет, чтобы это были роботы, киборги. Он хочет, чтобы мы добровольно подчинялись Ему.
Во многом, если мы читаем Новый Завет или Ветхий Завет, Бог часто говорит, если у вас есть желание и послушание, то будете иметь блага и благословение. То есть у человека должно быть в первую очередь желание двигаться в познании Христа, желание быть с Христом, желание действительно любить, двигаться. И дальше уже от этого желания уже происходит послушание, подчинение своей воле Божьей. И дальше уже жизнь начинает двигаться. Но если у тебя изначально нет желания, зачем? Как будто палка тебя загоняет туда. И Христос подходит к двери сердца человека, который слышал о Нем, который знает о Нем, который ходит в церковь, и вокруг Него проповедники, и хористы, и простые члены церкви, и он слушает это все. Вокруг него это обитает Слово Божье. Конечно, Христос рядом и стоит, и стучит. Но человек держит свое сердце закрытым, потому что есть что-то, что гнетет его, что ему не дает. Есть то, за что он держится, что ему важнее Бога. И поэтому сердце закрыто, и Христос действительно стоит и стучит. Очень интересное слово здесь у нас в начале стиха используется слово «се». То есть «се стою у двери и стучу». По-русски это можно сказать «вот посмотри», «вот я здесь», «вот я пришел, обрати внимание», «я подошел к двери сердца твоего». Причем есть такая песня, что двери закрытые темной порой, кто-то стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. И можно подумать, что Христос стоит и легонечко так не спеша, потихонечку, еле слышно так постукивает в сердце. А вдруг ты, друг, который там, по ту сторону двери, вдруг ты услышишь. Но это не совсем так. В оригинале там получается, что он стучит так, что слышит весь дом. Стук не такой легенький, а такой хороший, добрый стук идет, что слышат все, кто находится внутри здания. Возможно, что Христос входил этой дверью, и она уже знакома ему, но по какой-то причине владелец дома или хозяин сердца обустроил так, что Христос стал там лишним. Как нам неприятно чувствовать себя на каком-то мероприятии лишними, когда к тебе не подходят, когда с тобой не общаются, когда на тебя не обращают внимания. Не хочется находиться в таком окружении. И Христа, который мог зайти в эту дверь, его сделали лишним, и он оказался уже снаружи. Это знакомая дверь. Или хозяин поменял замки, перехватил власть. Христос, я тебя уважаю. Можешь тебе там 99 ключей от всех комнат, а эту комнату 100-ю, это ключик у меня побудет. Там наслаждение, там то, что я люблю. Ты в сферы разные, Христос, там входи, я не против. Но есть моя какая-то личная каморка, мой личный там уголочек, я его себе оставлю. У меня он побудет ключик от этой двери. А ты так, властвуй везде. 99% тебе, но один мне оставь. Это неправильно. Христу надо отдавать все сердце для подчинения. И эту власть передавать Богу, освобождаться от этих грехов. Причем, помимо того, что Христос стучит, Он еще и зовет.
И говорит, кто услышит голос мой и отворит дверь, войду. То есть помимо стука, это какие-то жизненные обстоятельства, это какое-то окружение нас, которое побуждает нас к принятию Христа. Есть еще голос. Это Слово Божье, это Библия, через которую Бог обращается к каждому из нас. Библия – это не просто книга такая хорошая, которая там святые мужи написали для кого-то. Это книга, через которую Бог обращается к каждому из нас, через которую мы можем услышать Его голос. И через познание, через изучение Библии мы можем меняться, чтобы радовать Христа, чтобы изменялась наша жизнь, услышать вот этот голос и отворить сердце. Аналогия есть с книгой «Песнь песней» в 5 главе, во 2 стихе. «Долго ли будет стучать Христос?» Долго ли Он будет это стучать? Смотрите, в 5 главе со 2 стиха. «Я сплю, а сердце мое бодрствует, вот голос моего возлюбленного, который стучится. Отвори мне, сестра моя, возлюбленная моя, голубица моя, чистая моя, потому что голова моя вся покрыта росою, а кудри мои ночною влагою. А я скинула хитон мой, как же мне опять надевать его? Я вымыла ноги мои, как же мне марать их? Возлюбленный мой протянул руку свою сквозь скважину, и внутренность моя взволновалась от него. Я встала, чтобы отпереть возлюбленному моему, и с рук моих капало мира, а с перстов моих мира капало на ручки замка. Отперла я возлюбленному мою, а возлюбленный мой повернулся и ушел. Души во мне не стало, когда он говорил. Я искала его и не находила его, звала его, и он не отзывался мне». Смотрите, аналогия такая, да, что Христос стоит у двери и стучит, да? Но мы можем взять вот этот образ из «Песни песней», да, когда жених, возлюбленный души, пришел, стучит, открой, да, а она там помылась, чистая вся, там уже спать собралась. И пока она вот это делала, пока она медлила, открою дверь, открывает дверь, а жених уже ушел. И она начинает его искать и ходить там, и встречает она дозор, который там ее побивает, и ходит она и ищет. И всех вот этих вот изысканий или всех вот этих вот побоев, вот этих вот волнений можно было бы избежать, если бы она, как говорится, сразу бы встала там и открыла дверь. Не было бы вот этих вот всех исканий и побоев. И Христос, когда к нам стучит, это для нас время благодати, что Он еще здесь, что Он еще не ушел, что есть еще возможность открыть свое сердце, взять эту охапку ключей от всего сердца и сказать: Христос, на тебе ключи, господствуй и властвуй в моем сердце. Все мои мысли пусть будут подчинены воле Твоей. Наполняй мое сердце, заходи и ужинай здесь, и живи здесь и пребывай. Я не хочу, чтобы быть единоличным хозяином своего сердца. Смотрите, 19 глава Евангелия от Луки, там есть тоже очень интересный пример. В 18 главе юноша богатый подходит ко Христу и спрашивает: что мне сделать, чтобы наследовать жизнь вечную? Да? И он же, смотрите, услышав это, Иисус сказал ему: еще одного недостает тебе. Это 18 глава Евангелия от Луки, 22 стих. Еще одного недостает тебе. Все, что имеешь, продай и раздай нищим, и будешь иметь сокровища на небесах. И приходи
и следуй за мною. Он же, услышав сие, опечалился, потому что был очень богат». То есть мы видим юношу, который хочет иметь Царство Небесное, но у него держит его богатство. И так как Христос ему ставит такую вилку, да, ты должен отказаться от всего, да, не любите того, что есть в мире, да, ты должен оставить вот эту свою возлюбленность в миру и следовать за мной, да, за Христом. Он не смог. Любовь к миру, любовь к богатству перетянула. И смотрите, в 19, на следующей главе, в 19 главе, с 5 стиха, Иисус, когда пришел на это место, взглянув, увидев его, и сказал ему: «Закхей, сойди скорее, ибо сегодня надобно мне быть у тебя в доме». И он поспешно сошел и принял его с радостью. И все, видя его, начали роптать и говорили, что он зашел к грешному человеку. Закхей же, встав, сказал Господу: «Господи, половину имения моего я отдам нищим, и если кого чем обидел, воздам вчетверо». Иисус сказал ему: ныне пришло спасение дому сему, потому что и он сын Авраама». То есть Закхей, сборщик податей, Христос говорит: «Я приду к тебе домой». И он принимает его с радостью. Он не ищет каких-то: «Ой, ты знаешь, у меня там не убрано, а у меня там ремонт, а давай мы не дома, а давай мы где-нибудь в кафешке соберемся». Нет, он с радостью принимает Христа у себя дома. Причем Закхей настолько воодушевлен встречей со Христом, что говорит: «Я раздам свое, половину раздам. Всем, кого я обидел, я возмещу». Ему Христос не говорит: «Закхей, знаешь, ты неправильно там вот себе богатство нажил. Надо бы тебе раздать имение, а потом следуй за мной». Как вот юноши. Закхей, мы видим, что он сам говорит, то есть его никто за язык не тянет, никто его не принуждает, но это позыв сердца. Если мы до этого видим, да, что юноша не принял, не смог отказаться, сердце его осталось закрытым для Христа, потому что в его сердце были деньги, и они для него стали важнее Христа, то у Закхея мы видим, что эти деньги, они не играли уже роли. Он просто открыл свое сердце, он впустил Христа, и эти деньги для него что? Стали ничем. Для него важным стал сам Христос. Это очень важный такой пример. Апостол Павел, 2 послание к Коринфянам, 13 глава, в 5 стихе пишет. «Испытывайте себя самих, верили вы, самих себя исследуйте. Или вы не знаете самих себя, что Иисус Христос в вас? Разве только вы не то, чем должны быть?» И в первое послание к Коринфянам, 11 глава, 31 стих. «Ибо если мы судим сами себя, то были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Бога, чтобы не быть осужденными с миром». Павел говорит: исследуйте себя. Верили вы? Загляните внутрь своего сердца и посмотрите, Христос внутри дома или Он снаружи стоит и стучит? Откройте уши, послушайте, прислушайтесь к себе. Какая у вас мотивация? Какие у вас желания? И есть ли в вашем сердце желание быть со Христом? А если этого желания нет, то нужно обратиться ко Христу, да, как говорит: «Господи, верую, помоги моему неверию». «Господи, если я не имею желания, то Ты мне его дай. Я хочу, чтобы Ты был господином моего сердца. Мне тяжело отдать ключи от сердца. Я знаю, что там есть закрытые комнаты. Ну, Господи, очисти их, вот Тебе ключи, господствуй и в этих комнатах».
Мы сами должны определять свою мотивацию, да? Если бы мы судили себя сами, свои поступки, наши желания, что мы хотим, важен ли для нас Христос настолько, насколько Он должен быть? И нам нужно помнить, что не всегда Христос будет стоять у двери нашего сердца, если Он оказался снаружи. И не всегда Он будет стучать. Пока Он стучит, пока есть время благодати, надо задуматься. Это люди, это обращено к тем, которые не просто не слышали никогда о Христе, а они слышали. И даже, может быть, впускали Христа, но по какой-то причине выставили за дверь. Бога, который имеет власть над адом и смертью, у которого все положено под ноги Его. Господина всей жизни, который стоит и зовет, и припасть к Слову Божьему, и вчитываться, и услышать Его голос, которым Он зовет. Исследуем себя, смотрим, а если не так, то обращаемся к Богу, чтобы исправил. Сердце человеческое, оно сложно, лукаво и крайне испорчено, но Бог очищает нас через чтение Слова, через молитвы, через общение со святыми, пребывание в церкви, чтобы наша жизнь не просто христианизировалась или носила формат формального христианства. То есть мы можем ходить в церковь, мы можем даже петь гимны, но сердце наше может закрыто быть для Христа, потому что в Нем мы являемся хозяевами. И ключи от нашего сердца, они находятся в нашей руке. И Христос стучит, ты сидишь среди собрания, ты слушаешь проповеди, ты слушаешь песни. Время задуматься о том, что действительно ли Христос господствует в твоем сердце. Может быть, Он снаружи стоит и стучит, что стук слышен по всему дому. Надо просто встать, совершить действие и открыть дверь, которая поросла бурьяном. Пусть нас Бог благословит в чтении, в познании, чтобы у нас было желание всегда, во всякое время, во всяком месте стремиться к Богу, к познанию Христа. Все делать только для славы Его. Давайте помолимся. Дорогой Господь, хвала Тебе за слово, которое Ты нам оставил, за то, что Ты великий Бог, властелин всего, не оставляешь нас, Господи, в трудную минуту. И даже когда мы Тебя, Господи, выставляем за дверь, Ты все равно подходишь и стучишь, Господи. Благослови нас, чтобы мы имели желание, имели послушание, Господи, к Тебе, чтобы Твоя воля, Господь, господствовала над нашей волей, чтобы наши сердца были открыты для Тебя, Господи. Не было никаких темных комнат, кладовых или чуланов, Господи. Не было места греху и беззаконию, Господи, чтобы Ты властвовал во всей нашей жизни, в нашем сердце, во всех наших сферах жизни, Господь. Да прославится имя Твое, великий Бог Иисус Христос. Аминь.